Добрый день! Сегодня у нас 35-й. Как вы слышали, тарабанит неплохо. Прям очень неплохо. Моментами сейчас что-то он перестал. То звон, то не звон. Ну-ка. Во! Слышно хорошо, надеюсь. Чувствую, здесь росточка не выйдет совсем. Судя по звуку, ой, вот так вот хорошо. Как 120 тысяч пробега. 11 год. Сейчас будем разбирать, смотреть, что у нас происходит внутри, как себя чувствует все навесное оборудование в первую очередь. Потом ГРМ, цепь, распредвалы, насос, вкладыши. По цилиндрам тоже вопрос, росточка или гильзовка. Но мне кажется гильзовка, потому что стучит очень сильно. Вот сейчас хорошо слышно. Тут скорее всего будет гильзовка. Так, далее, ну, в принципе, все как обычно, разбираем, делаем дефектовку и после этого принимаем решение, что мы меняем, а что не меняем. Все подряд мы никому не советуем менять, зачем, для чего, почему, не знаю, почему люди все подряд меняют. Мы делаем дефектовку, промеряем, после этого принимаем решение, составляем список, отправляем клиенту на согласование работы, запчасти и после этого приступаем к работе. Как-то так наши действия обстоят. Давайте будем приступать к разборке и попутно все это дело вам показывать. Кстати, температура показана у нее почему-то в Фаренгейтах. Поснимали все навесное. К навесному вопросов нет. Здесь, скорее всего, тоже что-то делалось с генератором. Снимался он. Защелка на нем сломана. Крепление проводки. Обгонная муфта работает. Ролики не шумят. Ремень тоже без трещин. Все, в общем, хорошо и прекрасно. Так, далее. По цепи не вытянут натяжитель, практически не вышел. Мотор внутри такого слегка с оттенком, скажем так, не сильно чистый, но и не усранный, мягко говоря. Рабочее состояние. Так, здесь далее у нас, ну здесь в принципе ничего не разбиралось, только странный момент. И вибаста, и подогреватель стоит, как говорится, два в одном. И то, и все. Так, сейчас убираем ГРМ, смотрим на башмаки в каком состоянии, на трещотку на натяжителе, то есть дефектуем все это дело. Как правило, они целые, но бывает, что трещотка на натяжителе сношена, и тогда приходится менять натяжитель. Сейчас это все дело просмотрим. ГРМ убираем, достаем распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры, потому что стук был очень сильный, волнует, выйдет росточка либо нет. Сняли ГБЦ. Вот что у нас происходит в третьем цилиндре. Тут росточка, скорее всего, не выйдет. Придется гильзовать данный мотор. Подрало вообще капитально. Так, ну что, сейчас промежуток отворачиваем, датчик коленвала отворачиваем и достаем блок, разбираем. Смотрим на насос и на вкладыш с коленвалом. Работаем дальше. Мотор полностью разобран. Начинаем с блока, как обычно. Линейкой посмотрели, провалов нет. В данном случае фрезеровку делать не нужно. Далее со стороны выпуска вот он наш третий, это четвертый, это второй, это первый. Со стороны впуска. Вот так все выглядит. Здесь в третьем цилиндре росточка не выходит явно. Задрано довольно-таки хорошо, поэтому данный мотор мы будем гильзовать. Это минус, конечно, дороже выйдет. Но теперь плюсы. Коленвал, естественно, как КД. Мотор в идеале. Вкладыши то же самое, в идеале. И шатунные, и коренные. То есть их менять мы не будем. Далее поршня, кольца. Не просто залегшие, они в усмерть залегшие. Видно, да? То есть будем советовать сменить масло и интервал уменьшить, потому что ну, вот это вот совсем не дело. Еще раз говорю, хоть камазовские кольца поставь, если масло будет некачественное и интервал замены будет большой, залягут в любое кольцо маслосъемное. Просто-напросто надо заливать хорошие масла и вовремя менять. То есть до этого много автомобилей у нас, как минимум, в ближайшее время, помню, 3 мотора, которые будут на канале, у нас выложены. Масло люди меняли вовремя, заливали хорошие масла, кольца маслосъемные, как новые вообще. Пробег там под 100 тысяч, у кого-то больше. Все зависит от масла и от бензина. Вот и все. Поэтому заливайте, пожалуйста, качественные масла. Далее вот у нас этот третий цилиндр. Видно, да? Хана, полная хана. Так, в данном случае что у нас будет? Так, по распредвалам еще забыл показать. Самая крайняя шейка, до которой дольше всего давление доходит, маленько пошоркалась. Но опять-таки маленько, потери давления здесь не будет. Просто показалось. Насосу тоже вопросов нет. Есть потертости, но они незначительные. Так, по данному мотору гильзуем. Прокладки
Далее по навесному вопросов не было. Ну и головку сейчас рассухарим, посмотрим, что с ней у нас. Большие, небольшие раковины. А так, в принципе, все, довольно-таки живой мотор остался. Хотя и при таких задирах как-то так. Больше показывать нечего. Сейчас на заводы, на гильзовку отдаем. Остальное пока отмываем, подготавливаем сборки и будем показывать вам уже процесс съемки, сборки. На этом заканчиваем сегодня видео. Пришло время собирать у нас AX35. Блок загильзовали, расточка не вышла. Клиент пожелал установить форсунки. Установили, которые брызгают на стенку цилиндров для смазки. Еще раз говорю, никаких перегревов здесь нет. Так, поверхность была ровненькая, поэтому так и оставили. Все убрали, все почистили. Герметики, прокладки старые, все вычистили, все везде отмыли, естественно. Все чистенько. Сейчас перепрессовываем поршневую, если она горячую садится. Еще раз хочу повторить, не вздумайте перегревать шейки шатунов. Если они посинели, то это не к добру. Залили плохого бензина, словили детонацию, могут пальцы повыпадывать. Естественно, если пальцы выпадут, то это заново ремонт, потому что гильзу попортит все это дело. Поэтому будьте аккуратны, когда перепрессовываете, не перегревайте их. Коленвал, еще раз говорю, химия мы не моем. Спиртовые очистители продуваем, чтобы не было ни пылинки, ни соринки, и все. Шатуны сейчас вымоем, то есть поршня снимем. Химия, тут буквально там минута, они будут чистейшие. Нагара на них, как правило, нет, потому что маслом нехорошо омываются. Так, ну в принципе и все. По зазорам 4-5 соток, это у нас между поршнем и гильзой. В кольцах сейчас будем выставлять зазоры обязательно 3 десятки во всех. Компрессионные, маслосъемные, все. Первое, второе компрессионное. 3 десятки обязательно. Если вы этого не сделаете, задерет, если зазора не будет. Поэтому будьте тоже здесь аккуратны. Ну, в принципе, все. Меньше слов, больше дела. Давайте будем приступать к перепрессовке и укладке коленвала. Блок полностью собран, система смазки прокачана. Все готово к установке. Сейчас снимаем его с гуся, ставим пластину и, в принципе, можно устанавливать на автомобиль. Сальник, естественно, сразу же новый поставили, чтобы потом туда ни горячий не пихать. Все, естественно, крутится он от руки. То есть сейчас вот так вот выставим маленько. Ну, то есть обороты я вообще в легкую делаю за шестеренку. Вот такие вот дела. Так должен крутиться мотор. Значит, с ним все хорошо, нигде ничего не попало, ни грязь, ни пыль, не зажало. По зазорам тоже все хорошо. В принципе, меньше слов, больше дела. По прокачке масла я говорил, как это делается. Заливается масло в маслоприемник, крутится по ходу. Как только пойдет масло с подачи на масляный фильтр, затягивайте фильтр, еще оборотов 10, и давление пойдет сразу же в моторе. Иногда продавливают датчики, и некоторые спрашивают, как вы понимаете, что давление пошло. Когда давление идет, мотор сразу тише гораздо работает, то есть цепь натягивается, муфты, масло поступает, резко нет. Если бы не было давления, то трещал бы мотор безбожно. Поэтому при запуске мы практически всегда слышим, когда давление идет, когда оно не идет. Как-то так. Так, ну что, давайте будем устанавливать на автомобиль. Автомобиль у нас уже загнан. Сейчас ставим на подъемник, накидываем накидку на морду и устанавливаем. Приступаем к работе. Блок установили, поверхность обезжирили, сзади все поставили, промежуток, датчик коленвала, помпа, все стоит, поверхность обезжиренная, готова к установке головки. Головка у нас полный капремонт сделалась, раковины были большие на седлах и на клапанах, шарошилась, фаски снималась, притиралась, клапана изначально в станке чистились, то есть раковины убирались, после этого притирались. Естественно, зазоры клапанов выставили, так как это было, скажем так, прилично ушли. Видно, не видно, нет, так, наверное, не видно будет. То есть где-то десятки-полторы снимались со стаканчиков, выводили зазоры 0,3 выпуск, 0,2 впуск. Естественно, сальники новые поставили. Здесь поверхность тоже у нас обезжирена, все хорошо, все готово к установке. Обязательно это обезжиривайте, то есть обычный растворитель берите, тряпочку чистую протирайте, чтобы не было нигде жира, чтобы прокладка хорошо приклеилась и не побежала. Обязательно чистота должна быть. Так, болты, мобиловская смазка, чтобы протягивались хорошо. Ну, в принципе, все. Прокладка у нас по краям герметиком, оригинальная прокладка. Брызгаем сейчас абровским клеем. И пока протягиваем корпус термостата, ставим крепление выпускного коллектора, стартер, то есть проводку прокинем кое-какую снизу. Ну, то есть есть чем заняться часа полтора, пока тянем ГБЦ. Ну что, приступаем к установке. ГБЦ протянуто, распредвалы установлены, сзади тоже все собрали. Обратно привернули подогреватель, шланги все накинули, датчики, ГРМ цепь установили.
Напоминаю, у нас старая осталась, поэтому все по меткам, пометили штрихом. Все хорошо. Сейчас ставим переднюю крышку, предварительно меняем передний коренной сразу же, пока на столе крышка лежит, клапанная крышка и навесное. Ну, в принципе, осталось не так уж и много. На данном автомобиле еще будем менять масло в раздатке в заднем мосту, в АКПП. То есть, что будем делать? Поднимем, когда снизу будем собирать, заменим масла и подцепим сразу же аппарат при первом запуске. Прогреем автомобиль и заменим масло. Ну, так, в принципе, все. Масло, кстати, мы меняем, мы и советуем, меняем аппаратом, то есть промывкой. Кто-то говорит, что там давлением все поднимает всю грязь, забивает фильтр, бред полный. Аппарат никакого давления не создает, то есть он поддерживает то давление, которое рабочая в коробке, которая сама коробка выдает. Просто-напросто старая забирает, а новая подает. Вот и все. Вот и вся схема. Никакого давления там в аппарате нету. Это все сказки, байки интернетные. Так, ну что, продолжаем сборку. Автомобиль полностью собран, готов к первому запуску. Масло, антифриз залиты. Из расширителя красный антифриз убрали. Сейчас уже не видно, залили зеленый. Покрасил бачок, антифриз был не лучшего качества. Так. Пока не закрываем пробку, сейчас запустим. Прогонит там в подогрев, в вибасту, все это дело, антифриз надо будет долить, потом только закрыть. Так, далее генератор, как я и говорил, делался, здесь снималось, сейчас защелочку здесь поставим. Сломана была, то есть, видать, так неаккуратненько сняли. И нижний болт крепления кондиционера, тоже резьба, каюк, он так и стоял, просто уже потом заметили это все дело. Пытались уже вывернуть этот обломыш из крепления нижней кондиционера, Рыма, но не вышло. То есть его только отдельно заказывать. Отдельно заказывать, там больше месяца ждать. Такие вот дела. Так, далее. Что еще? Сразу же меняем масло в автомате. Еще раз говорю, аппаратом. Дроссель вымыт, естественно же, адаптирован. Что еще? По цене за все, наверное, про все, точно уже не помню, где-то вышло в районе, наверное, 120-125 тысяч, 120, по-моему. Это полностью замена масла в АКПП, оригинальное масло, 12 литров, раздатка, задний мост, в общем, все полностью. Так, далее, ну, как обычно, обкатка мотора 3000 км, не более 3000, чтобы хон с кольцами прикатались, это самое главное. От 200 до 500 км проедет, нужно будет сделать первую замену масла с фильтром. А потом уже, скажем так, раз 7000 менять. Воздушный фильтр мы новый поставим. Ну и в принципе, больше никаких ограничений нет. Радиаторы здесь чистейшие, то есть их либо мыли, либо что, потому что даже ни паринки, ни соринки, там ничего нету. Такое ощущение, что их снимали и промывали. Так, далее, что еще? В выпускном коллекторе тоже эмульсия непонятная была, то есть бензин не лучшего качества. То это было, в принципе, заметно по головке, по седлам, по клапанам раковины были большие. Ну и в впускном коллекторе конденсата этого очень было много, тоже слилось. Это уже вторая машина, тот был Sportage, по-моему, это у нас АИФ-35, это, по-моему, с Казахстана автомобиль у нас. И видно, что бензин, мягко говоря, не очень хорошего качества, то есть тоже советуем сменить заправку. Так, ну все, давайте будем запускать, слушать, как он работает. Прогревать. Так, этот сразу включим. Заведите автомобиль. Все, запускаем. Здесь у нас все одето. Давайте будем пробовать первый запуск. Заодно сразу же посмотрим, что там у нас масло в автомате. Так, климат off. Правильно, нейтральная стоит у нас. Ну что, пробуем. Давление пошло. Работает ровненько, все хорошо, пробег еще раз зафиксировали, 120 тысяч. Вот у нас 11-й. Ну, в принципе, никаких нареканий нет. Сейчас будем прогревать, масло заменим, прогазуем. Заодно поднимемся, посмотрим уровень, посмотрим в коробке, чтобы нигде ничего не капало, не бежало. Все шланчики проверим, сальники проверим, ставим защиты, автомобиль можно выдавать. То есть все готово, это, конечно же, хорошо. Про цену я вам сказал. Всю информацию донес. Еще раз говорю, это не обучающее видео, это видео, отчет для клиентов о нашей работе. То есть не надо с этим путать, никого мы учить не собираемся. И вообще, скажем так, неправильно это дело, учиться собирать моторы по видео. Многие мне спрашивают, звонят, типа, вот мы тут мотор сами хотим сделать, давайте вы нам поможете. Как это сделать по видео, я не понимаю, и как бы таким, конечно же, заниматься мы не будем. Так, ну все, давайте снаружи послушаем.
Посмотрим на автоматное масло. Испаряться начало уже. Масло черное. Работает ровно, никаких посторонних звуков, стуков, ничего нет. Начал испаряться выпускной коллектор, то, что брали с руками. И в принципе все. Я думаю, на этом можно заканчивать видео. Тут уже сам процесс замены не интересен. До новых встреч, до свидания. Следите за своими автомобилями, делайте вовремя ТО раз в 7 тысяч. Используйте хорошие материалы, масло, фильтра обязательно, воздушный, масляный и масло. И бензин, конечно же. Все у вас будет хорошо. До новых встреч, до свидания.